Так, я разобрал данный плафон. У меня не работал две передние лампочки. Видимо, у меня задний с багажника предохранитель сгорел сегодня. Я подумал, что это зависит от плафона. Нет, ребята, вы заблуждаетесь. Надо первоначально посмотреть плафон, предохранитель в багажнике заднего плафона. Данный плафон дает команду на включение и выключение плафона. А вот передний я сегодня замкнул, думаю, что предохранитель от этого сгорел. Я взял, два контакта, замкнул, и у меня с тех пор не работали лампочки. Вот я сегодня вставлял вот такие две лампочки. Вот, саморезом закрутил их, но они осветили очень ярко и выглядели более солидно, чем другие диодные лампочки. Вот плата от данного плафона Mercedes-Benz 202 класса, C-класс. Я разобрал данный плафон, чтобы проверить. На обеих контактах у меня выходило плюс, но слабый, где-то, наверное, 2-3 вольт, наверное. Вот я взял данный транзистор, вот он, вот я вам сейчас наглядно покажу ее. Так, вот он. Что-то не берет. Вот берете вот отсюда, можете вот перепаять вот сюда. Так, как-то мутно, что ли. Более четко видно. Вот данный транзистор, трехножка, одна как бы не работает. Вот данный контакт от нее, вот он. Берете отсюда, она в любом случае рабочая. Берете отсюда, можете перепаять вот сюда. У вас данный плафон будет работать, но не будет работать лампочка для чтения книжки, журнала, там книжки. Вот он маленький, но он не особо нужен. Вот у меня был вот данный диод, он в габаритах очень ярко светит, но у нее не особо так света не давал. Вот он, вот данный транзистор. Вот он. Я его когда распаивал, сломал. Вот перед началом распаивания вот приложите паяльник вот сюда и потихонечку вот поднимите ее, вот, проталкивая там лезвие, ножик там под нее, и потом можете отпаять вот эти две ножки. Для любителей экстрима, так сказать. Вот она. Берете отсюда вот, припаиваете вот сюда. Всем хорошего экстрима, так сказать. Я очень долго думал над этим и решил разобрать, посмотреть. Ну, может быть, на разборе будет, она стоит рублей 500. А так, для любителей можно ее сделать.